Итак, всем привет, ребята, с вами Арти, у нас на повестке дня 9 января, первый рабочий день, с чем я вас всех и поздравляю. Вот, но у нас сейчас выйдет первое такое в этом году информативное видео, потому что вопросов просто дохерища по поводу этого вопроса. После какого-то определенного патча в Смайте поменялся язык на английский, а лаунчера больше нет, так как же его сменить все-таки? Постоянно пишут комментарии на Ютубе, на трансляциях, ВКонтакте спрашивают, поэтому это видео именно для вас, для новичков, либо для тех, кто не разобрался, как язык сменить. Сейчас я вам все это покажу. Вот, собственно, наш Смайт, он на английском, да. Это, кстати, относится именно к Steam-версии Смайта. То есть, смотрите, мы находим нашу игру в библиотеке. Нажимаем на нее правой кнопкой мыши, открываем свойства. В свойствах переходим во вкладку «Язык», и, собственно, эта чудо-вкладка нам только лишь и нужна. То есть, способ максимально прост. Выбираем нужный нам язык, нажимаем «Закрыть», даже применять, собственно, ничего не нужно. Никаких загрузок, подгрузок у вас быть не должно, по крайней мере, у меня не было. Все, далее нажимаем «Играть», и видим то, что Смайт у нас уже запускается. Запускается он на русском, вкладки все на русском. То есть, все, язык мы поменяли. Вот, собственно, такое небольшое, маленькое, коротенькое видео для тех всех, кто, собственно, задает один и тот же вопрос, как же все-таки поменять язык в Смайте. А все оказалось довольно-таки просто.